Рэп — это жанр, в котором различные артисты часто коллаборируют между собой. Кто-то благодаря этому становится популярнее, кому-то это интересно творчески. Собственно, давайте послушаем лучшие фиты Фараона. 5 минут назад я трахал суку в мерсе. Я видел твою суку, это просто мерзость. Я был там ровно 5 минут назад. Ровно 5 минут назад я прикурил огромный блант. Сука, как шипучка, эта штучка просто вау. Бэйби, ты тут на мне тули. Мой дядя тратит пули. Стань же с колен, да. Ты же попала в меня внутри. Она вошла в меня внутривенно. Я знаю тебе цену, Мальборо Мартини. Ты же